где-то вот... Да. Ну здесь, конечно. Не, ну не зря. Туман. Кого? Ну сейчас размотаемся, Ю. На металл. Да. Какой на металл? Да, и оттуда притащить, и мы будем это самое. Да, да. Кого? Ну, здесь лежит. Не, мы же оттуда будем работать. Оттуда. Ну давай. Да, это связь. Да, еще не со связью. Спокойно там сиди. Да, еще забрать. Блютуз работает. Не, неправильно, неправильно. Ну что неправильно? Как Нет. неправильно? Вы что? Ну, верно. одевай, С давай. южной стороны, вы что? Гоните? Юра, подними шлем. Нет, да, вот так. Все. Тихо, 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 вот она, вот она. Вот она есть, все, нормально. Получается? У меня нет. Давайте я помогу. А ну, пыхни по ней. Все, чуть пошла, но что-то. Не, дошла. Так, Саня, еще раз не крути. Давай. Сань, давай лестницу кину. Отлично. 150. Сань, как воздух? Воздух идет? Да. Подожди, хай дыхнет. Давай лестницу кину. Сань, давай лестницу. Да, конечно, я думал, ты с лестницей. Так он сказал, когда вылазить ему лестницу. А тут он решил на жопе. А я на чем буду стоять? На лестницу тебе. Фонарик будет? Ща, Санек.
хотя бы, да, полметра. Заливаем. Льем. Видна вода, да? Бунт выпускаем. А был вакуум, значит, клапан не открывается. А подпитки ж Нет. тут никак нету. Подпитка убирается и закрывается этот. Заглушка эта. Кстати, да, слышишь, если с подпиткой, было бы классно. Ну это надо делать, варить. Это Владу надо делать. Да, конечно, холодно. Сейчас пытаются залить. Наверное, за 2 года заржавел. Шо? А он не на ней стоит? Убирать ее. Да, мы не сомневались. Последней кружкой. Нагрузка пошла. Вон посмотри. Вода пошла вода.
может не вылезет. Не слышу, Сань. Я тяну. Да, не тяну, да? Это я, Санек, это я. Виноват. Давай тебя на лед выйдем. Давайте вытянем и шлем снимем. Давай его, держи. Давай, гони. Шлем. Серега, потяни. Блядь, ёбаный в рот. Тяни вот это, за вот это вот. И вот это вот так вот, да. Тяну. Все. Валера, где ты тут пристегнул, блядь? Подержи, я открою. Ты не можешь выключить. Я пошел выключить. На, выключай. Мне интересно было. Не, регулировал, все было. Но вот последний раз, когда ты бил, вроде бы уходило, но чуть поменьше начало уходить. То есть успели закрутить. Не, оно дало, Санек, он ты его расшевелил. Так, связь. Не отсоедини. Не, травани потому что на холодно. Я вот Воздуха чуть-чуть наберешься сейчас. я пока там сидел, ждал, замерз. Не, ну понятно. Сюда вышел, там начал шевелиться, там хорошо. Сейчас Юрок закрыл, да, Серега? Ну и погнали. А мы тут уже потом разберемся. Сань. Что, залез наверх? Не, шлем. Все сделать. Тогда держи, я сейчас боты разъединю. Там, может, я не знаю, работает, но не работает. Работает. Валерка работает. Да? Все работают. Да, все работают. Работяги, ёшканый баба. Серега, говорит, Питер. На втором месте после Карла. Да это кошмар. Ладно, на первом. Слышишь, а я пошел, посмотрел, вообще мутняк стоит. Я там думал, знаешь, тяга пою увижу. Ничего абсолютно. А ты, наверное, когда пошел, они начали задвижку приходить. А, может, ну не знаю. Ну я, Потому что и шло пипец. Я хотел- Волны начали. а я хотел посмотреть, а ну, ничего такого особого не увидел. Не-не-не, шарила на всю. Ну, А ты пошел, а они... Кого? Так, не, надо тут разденуться.
стараюсь и все, чтобы он там двигалось. Оно иногда помогает. Стучишь. Ну нет, я что-то думаю, надо делать. А фонарик мой забрали тут? Где фонарик мой? Глушить нельзя. Да, не говори. Фиг его знает, что там. Не глуши, не заведешь, называется. Давай, Северня, разденешься. Съемки охрененные. О, бля, классно, как ходишь. Я боюсь единственное, что крем, в отличие от мыла, Надо смазывать. оставлять какой-то осадок. Можешь поносить. Недолго. Вышло? Вышло. Саня, это как-то сразу не пошла. Нет, за резинку берет. Нет, за саму резинку еще. Так не, я ж за кольцо, я ж никак не мог. А лобики, блин, не взяли. Это вообще... Ну, вот мне больше делать нечего было, это спрашиваю. я откуда, может... Я принес, говорю, надо брать такой ломик. Он говорит, не у нас, сказал, у нас такой же. Ну все, Вот не длинный надо. ломик, он все равно длиннее, он лучше. А, балбес. Блин. Да вы сами... Ну а шо? Я ж Юре говорил, брать новый лом. Он покрашенный. Ну и все, покрашенный. Ну, блин, балбесы. Значит, покрашенный. Я больше и не спрашивал. А что спрашивать? Что спрашивать? Ну сказал мне, он красный. Он сохнет. А Саня... Хоть где-то у нас в последнее время что-то получилось. А туда ни фига никаких результатов. Вы расскажете прям, нигде ни хера не получается. Не, ну там полазили, результата никакого Я не говорю, дало. Так как это? А ты думаешь, так вот это ж, в принципе, это та же самая тема, это продолжение. Ну я понял, что это продолжение. Ну
Просто Для начала той хуйни. ну, да, Прощай, столица Колымского края, бля. Около Магния, блядь, да? Вот такого завести, блядь, когда тут никогда не был, блядь, везде зеленый, Сочи кого-нибудь завести. Так с ума сойду. Как вы тут работаете? Вы же работаете. Ну как? дымим. Замерз тоже. Порой. Ага, тут грязюку кидаем на выхлопную, наверное. Да нет. Подсос. Не нагрелся. Дядьку мы похвалили. О, дядька чуть уезжает. Работает он, блядь, дорога. Тут хоть на дорогу похоже становится. Да. Что-то проясняется, знаешь, что дорога где-то. Да. Если бы он еще по верхней вот это проехал. Тут нам понырять осталось сегодня. Да, Мы уже занырялись. Это оставим на завтра.